Приветствую. Вы казах? Да, казах. Вы фанат русского мира? Нет. С чего вдруг? О. А нет, просто я попадаю, все какие-то фанатики Путина. Казахи? Да, это вы первый, человек 30 Казахи? попало. Вот казахи, Первый. которые как я выглядят, вот с такими глазами. Да-да-да-да. Я об этом и А говорю. какого возраста? Ну, приблизительно моего, вашего возраста, там, ну, малолетки. Малолетки за русский мир. Добрый Да. вечер, Серьезно. девочки и мальчики. Что-то Ну, вот странно. так часто попадает. Ну, блин. Может, это А эти, вы из может, какого региона притворяются. Казахстана? А? Вы из какого региона? Астана. А, понял, это практически центр. Ну, да. Я Украина, Считается Финская северный область. Казахстан, но так, чуть ближе к центру. А, это там, где россияне завоевать хотят. Да хером Так завоевать. сегодня же говорил этот Песков, что нужно Казахстан, Северный Казахстан, Байконур забрать, так как это в свое время Ленин вам поди. Так же, как и Украину Ленин создал. Да. Только А то, что вас еще Ленин создал, а нас только Сталин. Нас в а то, что 36-м году там, создали Сталин. я забыл, как это город называется возле вас там недалеко, ну, на территории России, что это в свое время была столица Казахстана. Оренбург. Оренбург был столицей Казахстана. Оренбург, да, я забыл. Да. Так это было в свое время, иначе чуть назывался, это была столица Казахстана. Да Так недавно, эти же это вот русские, в 20-е годы да. был он столицей Казахстана. 1920-е. Недавно. 100 лет назад. Ну, эти русские дебилы, что им объяснишь? Если сейчас Украина, Казахстан, Финляндия, Китай начнут все свои территории, заберут себе, исконно русские земли, как это Путин трендит. Да тут А что у них останется? надо вообще Что у них определиться с останется? понятием, что такое русский, что мы имеем в виду под исконно русскими. Если вспомнить, что Киев мать городов русских, там вообще ничего не останется. Так из-за этого они на Украину и напали, просто у них истории нет. Ну да. А наш народ помнит это. Если наш народ уничтожить, тогда они смогут свою историю выложить. Все же Но я ворованное, все понял. ворованное, все украдено. Ну вот смотрите, один из дебилов, эти ток-шоу в России есть. Ну, в общем, надо напасть на Китай, перетащить туда войска. А мне интересно, а у них есть войска? Ну вот уже сомнения, то что там Я что-то о чем осталось. говорю. Если не на Казахстан хотят, на Китай, так это нам, украинцам, охеренно будет. Что они сделают? Вы поняли меня, короче, да? Мгм. На Израиль наехали. Почему они в Израиле не спасают свой русский народ, русскоязычный? Ну так, русскоязычные разбегаются по всему миру А поэтому цикот. от этого русского мира. Ну это, смотрите, это хорошо. Ну, пошли они на Украину. У них два варианта было перед нападением, ну, 24 февраля прошлый год. Либо на Украину, либо на Казахстан. Да. Но они хорошие Беларусь группой уже была в кармане. пошли на Украину. Казахстан, казахам было бы сложнее бы. Вот у вас территория большая, знаете, ну, тащить население. 7,5 тысяч километров граница. Ну так правильно. И население намного меньше. Население если 19 миллионов. напали, так что вас спасло то, что они на нас напали, не на вас. Да. Поэтому держим кулаки за Украину, помогаем ЗСУ, донатим ЗСУ. Как я говорил. На дроны, на каски, на все. И сиротам. Слушайте, а что вы мне скажете? Я, как всегда говорю, казахский народ, украинский народ, внешне разный, но морально братский. Казацкого роду. Ну, а здесь мне орки, те узкоглазые, вы типа наши, какие вы наши, эти русские дебилы. Казахи и украинцы, это братский народ. А вот вы мне как украинец, да, вот расскажите, есть казахи, которые очень сильно почему-то обижаются, когда украинцы говорят слово «орда». Да? Почему? Мы всегда уточняем, что это монголо-татарская орда, не казахская. Не, понимаете? Вот эти монголо-татары, это ж казахи и есть. Понимаете?
Ну, а по сути, Татары это так называли до революции, так называли тюрков, все тюрки. Ну, то есть казанские да, татары это да, казанские тюрки, понял. крымские татары это крымские тюрки, азербайджанцев называли кавказские татары. Понимаете, есть сибирские татары. Татары это просто тюрки, короче. Ну, Вот. извините, если Да, это, да, да, скажу, я не хочу обидеть. монголо-татары это потому что, ну вот были монголы Чингисхана, это были, часть были тюркские племена, часть были монгольские племена, они все назывались монголами. То есть тогда у монголов не было названия монголы. А И вот, теперь скажите, а кто Москву построил? да черт его знает, кто Они построил. так именно Основал Юрий, типа Юрий Долгорукий, внук, сын этого Владимира Мономаха, киевского князя. Это понятно. А Москву построили, так монголо-татарская ига построили. Московия называлась. Московия Тимур построил. поднялась на А том, что они Золотоордынский были, они собирали как баскаки, они собирали деньги с других княжеств, Да, и правильно. они их закрысили, эти деньги. Они вместо того, Правильно. чтобы в Орду посылать, они Ну, их так Москву. закрысятничали и себе забрали и отстроили Москву Ну, белокаменную. И на этом ну, Москва и это поднялась. по-русски. Да, правда. Князь Иван Калита почему звали? Потому что Калита это этот кошелек. Потому что он Нет, всех грабил. Он так всех сложный. грабил, Русь, вот эту северо-восточную, он так ее грабил, как никто не грабил. Слушай, а Ни один скажите, кто ордынский был Иван хан. Грозный? А? Иван Грозный кто был? В каком смысле? Кто был? В внешнем виде. Ну, говорят, что частично там какой-то монголоид был, потому что у них же там многих русских князей были Нет, эти это серьезно. И они э, создали Москву. А то, что половецкие эти. Белорусские, это вообще он туда Ну, отношения не казахи имел. тут не виноваты. Ну, понимаете, это вот, вот, Вы поняли? смотри, Я наоборот говорю, что казахи молодцы, что создали Москву. Я наоборот. ну, теперь вот страдаем. Из-за какого-то одного дебила бункерного, да? Ну, вот, смотрите, вот, а, допустим, Не, есть у нас ватник. Он внешне слушай, похож на казаха. Почему? Потому что сосед у него был казах. Понимаете, да? Сосед его был казах, и вот мальчик получился похож на казаха, но он ватник, он манкурт. И вот этот вот его сосед, он виноват в том, что вот этот ватник пошел детей убивать. Виноват или не виноват? М? ну, без обид. Как мне говорят, узкоглазый. Почему я с ними дружу, и у меня с ними вопросов нет. Пусть они какие хотят будут узкоглазые. Мгм. Они, блин, подружки со мной. А почему с русскими, с москвичами у меня постоянно конфликт? Потому что они имперцы. Потому что они дебилы, скорее всего. Мгм. А А дебилы то, что я почему? узкоглазые, вы извините, я никогда так А не дебилы считал. почему? Потому что они дебилы, что им сказать этим русским? Моя теория, потому что, Я не тупые. их создали как имперскую нацию. И если у них не Штучный будет народ. имперства, то у них не останется ничего. В общем, их создали как штучный народ. Вы согласны со мной? Я думаю, что это народ манкуртов. То есть смотрите, у нас были мордва, были макшани какие-нибудь, были Народ. какие-нибудь бывшие татары. И вот они все теряют свои корни, они все переходят на русский язык и начинают бредить вот этим имперским величием. Понимаете? Да, Вот с вами почему их так много получилось? Потому что маленькие-маленькие народы, которые жили там где-нибудь, кто-то в болотах, кто-то в степях, их всех под имперскую нацию, получается, Ну, я объединяли понял. вот этой имперской идеей, да, и вот получилось то, что Извините, получилось. еще раз вас прошу, какой-то город на территории России, чтобы ваша столица была? Оренбург по-русски называется. Оренбург. А я По-казахски беру, Оренбор. чтобы они знали. Мгм. Архангельск это вообще Финляндия. Да, да, Они же герои. да. Вот смотрите, Брянская, Курская область, Белгородская, часть Ростовской области, Кубань. Это чисто, как они там говорят, исконно украинские земли. Ну там Когда в селах по-украински смотри, говорят.
Когда Крым старики. отдали, а почему они молчат, что часть дали этой Курской, Белгородской и Брянской области, границу сравняли? Почему об этом молчат? Я не понимаю, почему наши тоже молчат. Так давайте назад меняться. Так Забрали я Крым, думаю, что отдали ваши нам. молчат, потому что так надо для международной поддержки, поэтому они про это сильно не говорят. Но я надеюсь, скоро Украина люлей наваляет. Мы Мгм. заберем свои земли, вы заберете свои земли. Общая граница, да, будет? Да, а тут так говорили, казахи, э, ичкеры и украинцы. Это будет одна граница. То, Казахи, что Кубань будет украинская, правильно? насчет Нохчи не знаю, но казаки, слово казак, да, это тюркское слово, оно означает свободный человек. Это были на Днепре, Да, ну да, а не на Дону. ну вот, а откуда слово взялось? Там наши предки тоже были, и вот украинцы взяли казахское вот это тюркское понятие «свободный Я человек», не знаю, да, это да, в и вот истории. стали атаманы, вот это все военная демократия называется. Жили точно так же, как казахи, получается, но были просто православные. Вот это отличие. Были славяне и православные. Но смотрите, жили украинцы, жили казахи, жили цивилизованные люди. А в России всегда задница какая-то была. Это исторически. Потому что, мне кажется, потому что это был имперский проект с самого начала. Вот, понятно. Просто одна государство силой захотело забрать другие государства. Они придумали сразу вот эту идею, еще вот как раз при Иване Грозном придумали идею Москва Третий Рим, а четвертому не бывать. Понимаете? А, да, И тот, кто висел. При Борисе Годунове, когда патриарх Константинопольский был в гостях в Москве у Бориса Годунова, они его захватили в плен, да, и говорили, мы тебя не выпустим, пока ты нашему митрополиту московскому не дашь статус патриарха. Им нужно было очень сильно, чтобы вот обосновать вот эту идею Москва это Третий Рим, и они его силой константинопольского патриарха вынудили дать им вот этот статус, получился московский патриарх, и все, они с тех пор из себя корчат Третий Рим и империю. Понимаете? Это я помню. А у меня такой, я помню за Украину, я просто за Казахстан хочу спросить. А каким способом бывшую столицу Казахстана русские могли отжать у вас? Ну, потому что казахи ослабели в 20 веке. Они нам и А, геноцид ну да, они устроили. только сил воспользовались. А? И, наверное, там украинцы участвовали. Да, участвовали, наверное. Вот смотри, ни единой войны Россия не выиграла, где не было украинцев. 3 войны выиграли за последних 400 лет, но там участвовала Украина. Где Украина не участвовала, войны не выиграли ни единственной. А мы, наверное, в свое время слегка тупой народ был. Нам Наверное. надо было Потому как-то что еще... у нас же кто Казахстан-то захватывал? Кто крепости строил вот эти все? Это казаки строили. То есть вот эти Так, ну, казачества, что я Уральское думаю, казачество, Семиреченское казачество и так далее, Семипалатинское казачество, оно все как как знаете, грибы, как споры вот распространялось вплоть до границы с Китаем, слушайте, грубо говоря. Откуда эти казачества начались? Они начались с Украины, понимаете? это понятно. То есть Слушайте, они я перешли на службу к империи, вот эти вот часть казаков, они перешли на слушайте, а знаете, службу что я империи и думаю? завоевали вот всю территорию России, получается, для Послушайте, империи. а как вас зовут? Оскар. Меня Олег зовут. Мгм. Вот слушайте, я думаю, все-таки надо было в 17 году, чтобы украинцы, казахи объединились. И не было бы этого лысого Ленина, что на площади лежит дебила. Их обманули. Их обманули и ваших, и наших обманули, и потом всех А я расстреляли в знаю. 1937 году. Кого-то раньше Ну, даже. у меня, например, бабушка жила, они жили в Брянской области. Их было 7 детей, в 1933 году выжило только 2 У из меня, 7. у меня мой дед, он был единственный, кто выжил из 14 детей. Потому что его отец был врагом народа. То есть он был врагом коммунистов, его расстреляли в 1937 году.
и его, он единственный из 14 детей спас, Да, потому что его половина. дальние родственники, типа там пятиюродные какие-то родственники, спрятали у себя. Он жил под чужим именем первое время. Вот все-таки люди были адекватные, которые знали, что рискуют, но спасали. Да? А в России сейчас точно тот же самый 33-й. Жалобы, если мать на дочку постоянно, жалобы на сына сбрасывают, это я вообще не могу понять. Но это как вот этот Сергей Довлатов же писал, типа, кто написал 4 миллиона доносов. Вот понятно, Это кто написал 4 миллиона доносов. Ну, например, я радуюсь, когда общаюсь с вашими земляками, с казахами, как они русским валяют. А в Израиле, слышали, этот последний раз история была? Приходит русский, в магазин в Израиле. Угу. Там иммигрант, типа еврей. Угу. А там ходит эта продавщица, и колпак и украинский флаг. Вот попросил снять. Она говорит, а почему я должна снимать? Ну и что, вызывай начальника. Вызвала начальника, пришел начальник. Начальник поговорил с ним, вызвали полицию израильскую. Полицейские приехали, сказали так, там за 3 километра... Штраф за то, что вызвали. Нет, слушайте, за 3 километра есть пророссийский магазин. Ага. Вот туда давай. Нет, у меня же здесь рядом, я сюда хочу идти. Не нравится, давай туда. И протокол на $800 сложили. Да, надо, правильно. Штраф за то, что вызывал из-за всякой ерунды. Ну. Нет, за то, что начал нарываться. Ну, качают это права. И они это называют дружба народов. Получается, все со всеми вообще-то дружат. Украинцы дружат с грузинами, дружат с казахами, дружат с эстонцами, дружат с американцами, дружат с англичанами, дружат с немцами, с голландцами. Со всеми дружат. И почему-то украинцы и казахи это нацисты. А русские, которые со всем миром разосрались, всех обзывают чурками, хохлами, там, пиндосами и так далее. Вот они, они не нацисты. И где нацисты? Да. Вы их законы слышали же, что приняли? Они считают это дружба народа, понимаете? Они разосрались со всеми народами и называют это дружбой народов. Если оскорбить армию, в общем, 10 лет тюрьмы за оскорбление и дискредитацию армии. Да. Если ты отмазался, 10 лет тюрьмы. Короче, я так понял, что это Северная Корея уже начинается. Да. Просто она слишком большая. Северная Корея там нормально, маленькая территория, можно самолетами не летать. А здесь такая огромная территория. Вот как самолетам других стран можно было бы закрыть ее на ключ. Но как другим самолетам летать? Невозможно, это крюк какой делать. У меня 2 поездки сорвалось из-за того, что из-за вот этой войны. Поэтому надо что-то с этим делать. Про Гандон русский, как на Китай наехал. Ну, когда Си Цзиньпинь созвонился с нашим президентом Зеленским, что он предатель, нам нужно разворачивать теперь войска на Китай, типа. А мне смешно, а у них есть что развернуть? Думаю, давайте на Китай. Казахи, это вообще такой народ, вообще его не надо уважать. Ну, вы поняли. Кто там у вас? Да, это мать. Спать, наверное, уже пора, нет? Ну ладно, давайте, короче. Слава Украине, Алга Казахстан, тримайтесь. Мы братья, давайте. Все увидели? Если увидели, обязательно распространите среди жильцов вашего ЖЭКа, как вы это любите.